Следующий падеж дательный падеж. Берінің падежи отвечает на вопросы қамға, чугы, что соответствует русскому кому, чему, где, куда. Первое значение. Лицо, для которого выполняется действие. Для которого выполняется действие. Например, Сылтысқа non берер. Дать книгу Салдысу. Дательный падеж. Действие выполняется для Салдыса, и поэтому присоединяется аффикс дательного падежа. Аффиксы дательного падежа. А, Г, А, Г. Если основа заканчивается на глухую согласную, то ка-ке. Здесь в остальных случаях это гласные, сонорные, звонкие и все другие. Салдыс с глухая, поэтому к аффикс. Второе значение. Обстоятельства места. Обстоятельства места в прошлом и будущем времена. Например, арғаға ойнап тұрдым. Играл в лесу. Прошлое время. Трудум. И поэтому обстоятельства вместо прошлого времени дательный падеж. Точно самое будет и в будущем времени. Арғаға ойнармын. Буду играть в лесу. Арғаға ойнармын. Будущее и прошлое требует аффикс дательного падежа. Арғаға. Также третье значение используется словами удур, чейдыр. Удур это против, чейдыр это до. Против кого на русский язык переводится, а в тувинском кымға удур. Тайзынға удур. Тайзынға удур. Против врага. Против слова в тувинском языке требует аффикс дательного падежа. Тайзынға удур. Чейдыр до. Шыйға жедір. Например, шыйға жедір. До линии. Шыйық, шыйға, чейдыр. До в тувинском языке требует аффикс дательного падежа. Га.